Далее в нашей программе место для рубрики «Спилбергу». Нравится Спилберг, улыбается, поскольку Стивен всегда, завидев ролики вятского производства, расплывается в улыбке в 32 американских зуба. Шутка ли? Кировчане с помощью видеорегистратора или обычного телефона делают такое, что заморским режиссерам не под силу. Спилбергу нравится, Спилберг улыбается. Пока Стивен Спилберг решается снимать очередного «Индиану Джонса», мы здесь всем Кировом снимаем свой приключенческий многосерийник под названием «Спилбергу нравится, Спилберг улыбается». И вот первая часть экшн-ролика с обычной кировской дороги. Это видео с улицы с говорящим названием «Полевая». И как вы поняли, это рабочие кадры со съемок очередной части фильма «Безумный Макс. Дорога ярости». Что за день? Какой чудесный день! Ну а теперь, мужчины, переведите свой рубильник внимания в положение «Максимум», потому что следующий видеоролик призван привести вас в эстетический экстаз. Видеоклип вятского производства был сделан совсем недавно и повествует о сильной и независимой женщине. Ну а теперь внимание, вопрос на миллион. От чьего лица исполнительница поет эту песню? Варианты на экране. Я точно знаю, что всего добьюсь. Я никому ничего не должна. Я выстою и справлюсь совсем сама. Ну а теперь вернемся к кировскому водителю, который снимает дорожные оказии на видеорегистратор. Но его изюминка в том, что на свои ролики он постоянно накладывает необычную музыку. Вот, например, сейчас посмотрим свежие видео, снятые, по всей видимости, для музыкального канала. Недоумеваете, почему эти кадры попали к вам в телевизор? Все дело в том, что на днях в Кирове проходил всероссийский турнир «Танцевальная волна», на котором мы с ребятами не успели побывать, но очень хотелось. А теперь, собственно, «Танцевальная волна». Маленький видеоотчет. Теперь представим тот же отчет, только если бы его снимал наш любимый владелец видеорегистратора. Вот такое видео снимают кировчане и такую музыку накладывают. Стивену Спилбергу нравится, скажу больше, теперь в его фильмах можно будет услышать именно такие мелодии. From Steven Spielberg and George Lucas. Спилбергу нравится, Спилберг улыбается.